Мы сделаем нужно. Так, сегодня, да? Bună ziua, doamnelor și domnilor! Autoritățile locale reprezintă viriga principală care ține unită întreaga țară, dacă se poate de spus, elementul coagulant al societății moldovenești. Chiar și așa, satele și orașele țării sunt solicitate, văzute, odată la 4 ani, mai degrabă ca sursă de voturi pentru partide. Iar odată ajuns la putere, uite din nou de ele. Istoria contemporană ne dovedește acest lucru cu lux de amănunte. Autoritățile centrale s-au în trecut de-a lungul timpului, l-a făcut promisiuni cu nimeluită și de fiecare dată aceste promisiuni s-au dovedit a fi goale. În ultimii 10 ani, satele și orașe Moldovei, cu mici excepții, au fost abandonate și uitate de cei care și-au perindat la putere, fie parlament, fie guvern sau președinție. Fiecare guvernare din ultimii ani a vorbit despre reforma descentralizării. Aceasta fiind una din promisiunile cu care au mers la alegeri. Însă de fiecare dată ajuns la putere, au găsit tot felul de scuze pentru a nu duce la bun sfârșit mult răvnita și atât de necesară reformă a descentralizării și autonomiei locale. Satele și orașele Moldovei se sting sub ochii noștri, în mare măsură din cauza depopulării masive și migrației. Iar dacă nu vom face careva pași concreți și nu vom lua măsuri urgente, am putea asista la dispariția completă a localităților noastre, iar în consecință la dispariția statului Republica Moldova. Știți cu toții că în cadrul protestului masiv din data de 19 iunie din Piața Mare a Adunării Naționale, la care au participat în mare parte reprezentanții satelor și orașelor din țară, a fost creată mișcarea civică O Viață Nouă. La scurt timp după aceasta am început să fim abordați de reprezentanții autorităților publice locale care și-au arătat interesul și disponibilitatea să se implice mai mult pentru a aduce plus valoare localităților pe care le reprezintă și să pună presiune pe guvernare pentru a se întoarce cu fața la primăriile din țară, la localități. Iată de ce am decis să venim în susținerea APR-urilor și să punem împreună bazele acestei structuri. Îi îndemnăm pe toți președinții de raioane, primari, consilierii sătiești, orășenești și raionari să adere la acest proiect. Ca urmare va avea loc mai multe întâlniri în teritoriu, în urma care se va constitui de fapt această organizație. Așteptăm în continuare opiniile dumneavoastră pentru a face această structură cât mai rezistentă și viabilă. Prieteni, pentru a putea dezvolta satele și orașele noastre, trebuie să punem toți umărul și să ne implicăm mult mai activ. Nu mai putem sta cu mâinile în sân, nu mai putem să ne îmbătăm cu apă rece și să ne hrănim cu promisiuni. A trecut timpul discuțiilor prin culoare și bucătării. Trebuie să rămână în urmă și poziția umilitoare de cerșetor al surselor pentru dezvoltarea localităților. Este momentul să ne umilim forțele și împreună să aducem prosperitate și dezvoltare țării noastre. Vă mulțumim! Уважаемые представители средств массовой информации, уважаемые граждане страны, хочу поддержать своего коллегу и продолжить тему, которая, конечно же, волнует всех. Мы прекрасно понимаем, что положение в стране сегодня критическое, и этот кризис затрагивает напрямую практически все сферы деятельности. Но среди тех, кто наиболее остро испытывает недостаток видения и непрерывные провалы нынешней власти, находятся органы местного публичного управления, которые практически полностью оставлены на произвол судьбы перед лицом всех проблем. Непомерные счета, проекты развития, которые остались по большей части вне покрытия как финансово в связи с подорожаниями, мизерные бюджеты – это лишь малая часть трудностей, с которыми они сталкиваются. Но наихудшей является плохая коммуникация с должностными лицами на уровне центральном и разделение по политическим критериям всего, что означает отношения между институтами, представляющими государственную власть. Несмотря на то, что в избирательных кампаниях, а также на декларативном уровне
ПАС утверждает, что не проявляет дискриминационного отношения к представителям местной власти, реальность на местах совсем другая. Примарам, советникам, руководителям районных администраций, которые не входят в политическую сферу правящей партии, отношение совершенно иное. Они подвергаются давлению, запугиванию, их оставляют самостоятельно решать многочисленные проблемы, с которыми сталкиваются граждане. Более того, сегодня нет никого, кто бы защищал и представлял их интересы. А организация, которая формально выполняет эту задачу, КАУМ, также была поглощена политическим фактором и обслуживает центральную власть, а не местную. Вот почему после ряда жалоб, обращений и большого митинга, который прошел 19 июня, как сказал уже мой коллега, со стороны местных органов власти пришло очень много жалоб по этому вопросу. Поэтому мы решили создать на платформе гражданского движения «Новая жизнь», частью которого мы также являемся, как политическое формирование, отдельную структуру, которая будет заниматься исключительно интересами местного публичного управления. Хочу пояснить, что эта структура не будет сформирована по политическим критериям и будет представлять всех представителей всех районов, примаров, местных и районных советников, независимо от их принадлежности. Ее роль заключается в обеспечении лучшей коммуникации как между представителями местной власти, так и с должностными лицами на центральном уровне, международными организациями и зарубежными партнерами. Это будет организация, которая будет присутствовать без исключения и решаться и обсуждаться проблемы и вырабатываться совместные решения. Среди приоритетных тем, которые в настоящее время находятся в повестке дня местных публичных органов власти, это две проблемы. Первая – так называемая административно-территориальная реформа, задуманная, как мы уже привыкли, спасу власти, абсолютно непрозрачным образом, что вызывает множество вопросительных знаков. Другая проблема касается еще очень чувствительной темы, а именно насущной необходимости децентрализации власти, а также финансирования инфраструктурных проектов, транспарентных программ и развития в целом инфраструктуры каждого района в стране. Мы также нацелены на то, чтобы через эту организацию местная власть развивала партнерские отношения и сотрудничество с международными организациями, включая Европейский парламент и другие европейские структуры. Конгресс местных и региональных властей Совета Европы для обмена опытом, двусторонних проектов, программ развития и так далее. Мы призываем всех заинтересованных лиц поддержать данную инициативу, и мы уверены, что эта инициатива займет достойное место непосредственно в работе местных органов власти. Спасибо за внимание.